Здравствуйте, уважаемые зрители! Вы на канале Market Камин. Делаем и продаем электрические камины. Это у нас выставочный зал при производстве, кто не знает. Тут мы собираем новые камины, готовим их к продаже. И тут же, как говорится, в прямом эфире снимаем видео коротенько с новинками. Поэтому у нас тут всегда производственный небольшой бардак, но зато все свежие новиночки всегда вы можете посмотреть, как сделано, из чего сделано, как это живьем выглядит. Вот сейчас у нас очередная новинка в стиле хай-тек или модерн или минимализм. Решайте сами, кому какие слова больше нравятся. В общем, необычный современный камин, который представляет из себя две такие полочки одинаковые. В нижней полке установлен открытый очаг. Это 3D очаг, то есть он работает на воде. Так называемый очаг с живым пламенем. Поставить его можно как слева в данном случае, так и справа, хоть посередине. Боковые вот эти вот кронштейны, они в данном случае черные, на чем это все конструкция держится. А полки — это натуральный дубовый шпон, классический дуб с темной патиной, которая красиво подчеркивает структуру дерева. Данный камин можно использовать как тумбу для телевизора. Достаточно крепкая. Ширина у данного образца, или длина, другими словами, 1,40 м, высота 80 сантиметров и глубина 45 сантиметров. Но эти все размеры, по вашему пожеланию, все это меняется. Естественно, цвет мы делаем разный. Камин получается с трехсторонним обзором, да? То есть абсолютно видно со всех сторон. И даже, как вы поняли, задней стенки у камина тоже нет. Это у нас здесь просто поролончик стоит. Вот, то есть задняя стенка тоже насквозь. Все это видно. Вот. По вашему желанию мы можем заднюю стенку сделать черной. Да? Но если у вас там красивая стена, и вы хотите, чтобы она осталась видна за камином, можно вот как здесь сзади не закрывать. Если у вас стена сзади темная, да, на темном фоне вот эффект огня поэффектнее будет заметно. Но и на белом тоже смотрится достаточно интересно. Но на черном будет более, что ли, контрастно. Это очаг 3D. Здесь эффект горения основан на испарении воды. В данном случае от компании Dimplex. Это кассет 400. Это ирландская вещь. Есть варианты немножко подешевле, китайские. Там кассет 500. И еще есть кассет 630. В описании мы там прикрепим ссылочку. Все можно будет посмотреть. Есть даже еще кассет 1000. То есть он метровый. Ну, займет вот почти все это пространство. Ну, тоже можем сделать. Для обслуживания достаточно снять дровишки. И вот она здесь, емкость с водичкой. Водичку залили. Главное заливать очищенную воду. Желательно бутилированную, из кулера. Либо там из пятерочки какой-нибудь, там 5-литровую. Вот этой водички достаточно, чтобы такой очаг проработал хорошо, чтобы там отложения от воды известковые не накапливались. Тогда все будет работать хорошо. Поскольку это испарение воды, соответственно, данный камин работает как увлажнитель воздуха, что особенно полезно в зимний период, когда воздух пересушен в комнате. Сами вот эти вот столешницы
полочки. Здесь, например, они сделаны одинаковые по глубине. Вот. Ну, по вашему желанию можно сделать, например, верхнюю немножко поменьше. Тогда будет пламя больше видно, да? Потому что сейчас она как бы немножко так сверху его загораживает, да? Это все мы с вами обсудим. Как вам нравится, так больше и сделаем. Хотите одинаковые полочки, хотите верхнюю поменьше. На мой взгляд, удачный получился камин. Современный. Собственно говоря, кроме вот этих полочек, по большому счету, здесь ничего нету. Минималистично. Кому понравился данный камин, звоните, пишите. Делайте заказ на сайте. Все мы с вами обсудим. Отдадим в производство. Цвет сделаем любой. И как будет готово, привезем. Сейчас у нас лето. Самое время заказывать камины. Делаем их быстрее, чем зимой. Доставляем быстрее, чем зимой. Очередь на изготовление не такая большая летом. А уже начиная с августа и до следующего июня очередь большая. От 2 до 4 недель на изготовление. Сейчас вот летом, как правило, за 2 недельки все мы укладываемся. Любую новинку с любыми размерами делаем. Не забудьте подписаться на канал. Подписчиков мы очень любим. Подписчики помогают продвигать видео, чтобы все смотрели на наши скромные творения. Всего вам доброго.